Почему только $5? Почему не 10, 12, 15, 20? Потому что я работаю с фермерами, они покупают не одну штуку. Почему не $7? Ну, я так никогда не делал. Я всегда старался быть честным. Я изготавливаю это за $3 и продаю за 5. Нам нужно продавать это хотя бы за $12. Так, чтобы я мог получить прибыль, и вы могли получить прибыль. Да, но ты продаешь это фермерам. Я отказываюсь. Джонни. Да, сэр. Фермеры являются краеугольным камнем Америки. И, возможно, многие из них не имеют возможность покупать саженец за $12. Но, может быть, они могли бы покупать за 6 или за $7. Я дам тебе все, что ты попросишь. И твои $150 тысяч за 20%. То, что ты делаешь, правильно, и ты заслуживаешь шанса стать чем-то больше, сделать много хорошего. Мне нравится быть твоим партнером. Мне нравится все, что ты защищаешь. Спасибо, партнер. Я думаю, это да, Джей Пи. Да, сэр.